друзьям, с которыми мы знакомы, Юра, да? И познакомим с этими друзьями наших гостей. В конце нашего путешествия мы заглянем к фее музыки. Она знает, что вы уже хорошие артисты, музыканты, и поэтому приготовила для вас сюрприз. Вы готовы путешествовать? Да! В путешествии нам понадобится хорошее настроение. Давайте сядем ровно на стульчиках и потанцуем прямо сидя на стульчиках. Все готовы? ただただし。 Мы все научились песенку выпускать из ротика. Всем? Никто не будет ее за зубками держать. Никто не будет Нет. вот так петь. Нет. Не будем, хорошо. А еще нам понадобятся внимательные ушки. Все их с собой взяли. Да. Все хорошо. Встаем, беремся за ручки и посмотрим, кто же к нам пришел. Ванюша, давай с ребятами. Назовем свои имена. Кто же к нам пришел? Взяли за ручки. Каждый имя свое знает, низко высоко называет. Светлана Ивановна. Анечка. Аня. Тоненько высоко. Илюша. Илюша. Юра. Юра. Давай. Так, Полина. О, Лина. Анечка. Ладь. Ладь. Лада. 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 Рома и сейчас Вот так, Ты глазах, мне Сын. молодцы. Вот мы превратились в музыкантов. Садись. Берем музыкальный инструмент и идем путешествовать. Аня, Полинка, так. А я буду Ваня, Рома. Так. Я хочу дать. Так... Да, костолеты. Вот, а, а, я... я... а я. Юра. Я, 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 я. Юра. Анечка. Владик. Я, я, я. Выходим, делаем кружочек, ребята. Снимают. Валюша, ты идешь с нами? А музыка останавливается. Все замирают и слушают задание. Понятно? Пошли. Давай, Ваня, пойдем. Ванечка, пойдем. Ты посидишь? Готовы? Ребята, найдите себе друга с таким же инструментом, как у вас. Бегом! Посмотрели друг на дружку. <сёк> Рома, где такой инструмент, как у тебя? Ищи его. У кого ну, он? <сёк> <У -ха! сёк> да, подходи к нему. Ладик. Играют кастанеты. Готовы играть? Кастаньеты. Все, все, все. Трабать. Захотелось полететь. Ветер, ребята, налетает. Все место сдувает. Взялись за ручки, чтобы не потеряться, Ванюша. Хорошо кружочек сделали. Ого, как ветер завывает. Пустили ручки. Ветер забывает. Покажем как. Сдувает с места Владика и Светлану Ивановну. Опять задувает. <свистит> Сдувает Рому и Полину. Опять задувает. <свистит> Сдувает с места Юру и Анечку Матюшу. Опять задувает. Вместо Илюшу и Анечку Тесленко. М -м -м. А, бяху, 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 бяху. И последний раз дует ветер. Сдувает Вову и Ванечку. М -м -м -м. Пошли. На одно стоит и даже не качается. Siitä, Почему же у, у меня так не получается. получается. Вот такие смешные девчонки цапли были. Девчонки, пошли. На, На одной навес стою и даже не качается. Почему а же у меня так не получается? И лежат. Я их другу подарю. Раз, показали мне. Себе новые возьму. Юра поменялся. Молодец. Пришел на полянку. Кто? Смотрим. Кто это? Лисичка, Лисичка Мягкие, хитрые голосочки. Так, пошли. А вот две палочки стучат. Подружились и лежат. Я их другу подарю. Себе новые, себе новые возьму. возьму. Молодцы. Ротик открываем. Песенку про птичку выпускаем. И... Чик-чик-тик, чик-чик-тик, -чи птичка щепетала. О, а собачка, гал-гал-гал, птичку напугала. Гал! А теперь отгадаем загадку. Кто же сейчас разговаривает? Птичка? Лазочком. Или собачка гавкает низким толстым голосом. Послушали, кто это? Птичка. Казали, вверх подняли ручку, Вот это кто? Собака. Я еще не сыграла. Вот это. Тоже птичка. птичка. Вот это. Собака. И спрятали. Птичка птичку спрятали. Молодцы. Загадку закатала нам птичка. Про кого? Про, белку. Про белку. Что делала белка? Ну давайте вспомним. Что она делала? Она насобирала семечек и несла кому? Детишкам. Детишкам несла. Ребята, в каком настроении была у нас белка? Я вам сейчас покажу. Три мордашки. А вы мне скажете? белка была вот такая? Белка была вот такая? Белка. Грустная? Она плакала? Please. Нет. она не плакала. Может быть, белка была вот такая? Да. Да, она была какая, скажите? Веселая. Веселая, радостная, потому что она собирала семечек и несла их своим деткам. Давайте мы сейчас возьмем орешки, которые нам принесла еще раньше белочка, и споем про нее песенку. Будем петь вот так. Mm -hmm. Будем открывать ротики и петь веселую песню про веселую белочку. Когда поем про рюкзачок. Давай, Ванюша, приготовились. Потанцевали. Плечик не красиво. Любит всех друзей своих и деток. Володя, становись в кружочек. Держи. Что еще? Обези. Орешки Держи. кушать. Все, а теперь Держи. закроем ротики. Станем в кружочек и расскажем, что любит именно ваша белка. Моя белка любит играть на колокольчиках. А твоя? Моя белка любит греться на солнце. Хорошо. Хорошая белка. Что любит Володина белка? Любит на ветку, на ветку и подшить носки и... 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 грибочки. Хорошо, есть грибочки. Юра, моя белка любит... Моя белка любит мячик Мячиком играть, отлично. А моя белка любит кусать каску. отличная белка какая умничка. Моя белка может пылесосить. Вот и какая хозяйка белка. тише. Тише, тише, тише. Хотит а ну тихо. Бересок. Владик, послушай, мы буквы Читать. Любит буквы читать, умница, белка. Что любит Танечкина белка? Моя белка любит все эти машины. И мон. Вещи разные, да? Моя Хозяйка, белочка. Моя Что? Белка любит э -э сумочку носить. Модница белка, Ваня. А, можно вещику читать. Считать любит, да? Хорошо, умнички. Белку оставляем наедине с ее делами, а сами отправляемся дальше путешествовать. У нас еще впереди большая дорога. Садимся на лошадку. Юра, как называется человек, который сидит сверху на лошадке? Не статус? наездник. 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 Превращаемся в наездников. Сделали помощь? Дочь, мы же не сразу путешествовали. А дождь все ливый и, и сделал нам такую огромную-огромную лужу. Как нам через лужу перейти? Давайте подумаем. Сделай большой кружочек. Не трогай володя ручками. Просто сделаем большой робочка. Просто сделаем большой кружочек. И думаем, головой думаем, как нам через лужу перейти. Что нужно, Это чтобы не замочить ноги? На нас сапожки одеть. Кто сказал? Анечка? Умничка. Одеваемся Одеваем сапожки. Одеваем сапожки. У меня сапожки красные, а у Юры? Черные. Черные. У Владика какого цвета? Червоные. Красные червоные. У Володи какого цвета? Зеленого. Зеленого. У Анечки Тисленка, какого у цвета? Синяя, а у Анечки? Розовая. Розовая. А у меня белая. Белая, так становись лучше. А у Полинки какого цвета? У меня классные. А у Лиши? Коричневые. А у Ромы? Военные. А где сапожки? <связь> Защитного <связь> цвета. ручки на бочок? Один, а музыку. Да, да, да. Будем идти по краю школы <связь> Нет, туда не заходим. А когда будет резкая музыка, мы будем в сапожках брыгать друг на друга. Вспоминаем, как. Вот так. Вот так. Полюш, вот так. Вот, вот слушаем ушками музыку. Владик, ротик закроем. Закрыли ротик. Пошли. Улыбается ладошка, Полинка, Полина. Улыбается ладошка, Юра. Улыбается ладошка. Повернули к себе. А ну смотри, улыбается на тебе. Вот улыбается. Все повернули. Вот так. Да. Вай, не Нашли пальчика, папу. Взяли его крепко. Ротики открываем. Песенку про пальчики выпускаем. веселые, классные пальцы на этой руке. А другие что, не такие? Да. Точно такие же веселые. Нашли здесь папу? Да. Да. Ротики открываем, песенку выпускаем. Маму не слышим. Веточку Сделали веточку, паучка Гошу посадим И родиками четко рассказали мне Паучок, паучок ходил по ветке, ветке, а за ним ходили ветке. детки Дочки все потупали, паучок на землю сныл Солнце стало пригревать. паучок, паучок ползет опять а за ним ползут все детки, чтобы погулять на ветке. И проснулся, сделали на... шаг назад а на голову. Остановились. Все, а теперь Ванечка, туда далеко ушел. Споем звонко про паучка, чтобы он услышал и ему понравилось. Другую ручку веточку поставили. Раз. Оно ровное? Давай, Владик, не зевай. Мы же идем к Хея. А там сюрприз, да, Рома. Он, Рома, уже понял, что там сюрприз. А Юра? А ну веточку делаем? Паучка посадили гошу, а Полинка молодец. Все, ротики. Открываем песенку. Напускаем. Посадили. Свонка. А, да, да, Отдохну. На Так, Так, Анечка, Тисьленко, коровку та несет, еще рядышком ложит, иди. С другой стороны. Вот здесь. Та, садись, молодец. Юра, коровку ти. Иди. Скорей, скорей, скорей. Ти. Так, ложи. Вот сюда ложим Юра, а -а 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 -а. вот сюда. Даша. Угу. Молодец. Полинка, коровку, тип берем, чик, скорее. Да. Илюша, коровку, да, несет нам. Молодец. Вот и получилась песенка. Подсказали на да, ее коровкам. Давай, да. да, давайте ее прохлопаем в ладошки. Да. Да. вместе да. с падиком. Да. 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 А теперь да, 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 смотрит на картинку. Никому не расскажет, а только покажет. Давай. Посмотрела? Как мы покажем? Как мы этого зверя покажем? Вот так да? Покажи, посмотри на ребят. Лягушка. Покажи им, кто это, ребята? Кто? Лягушка. Кто это такой? Лягушка. Лягушка, конечно. Показывает Володя. Лягушка. Не, ну лягушка не летает, он явно крылья показывает, да? Птичка. Птички маленькие Птичка. крылышки. А это какие-то большие, Володя? Определись, да. какие крылья? Большие. А большие. У кого большие крылья? Володя. У Володи, да, да, у кого? У <свят> бабочки, да, большие крылья? Ну, хорошо, молодцы. Садись, молодец, умничка. А еще здесь Вот у нас хвостатые, хитроватые. Сидят за пустиком, на котором растут цветочки. Посмотрите на девчонок. Они вас будут дразнить, а вы с ними перекликаться. Договорились? <свят> Вань, ты с нами будешь или с мальчишками? с <свят> мальчишками. Бегом к мальчишкам. Готовы, девочки? <свят> Пошли, громко давай.

Анечкин летит и поет первый куплет песенки. Вот так, Анечка. Самолет наш летит, жужжу -жу -жу мотор кутит, а вокруг пилот самолет ведет. Второй самолет летит, Рома. Ты внимательный? И поет да. второй куплет песенки. Крылья поставили. Мы летим, мы, мы летим, летим, и по окошечкам глядим. Вот леса, вот, лиса, вот, вот поля, поля, ой, какая красота. Третий самолет вместе с Анечкой. летит. Рукрылья Рукры и... поставили. Анечка и петучки. И мы пассажира мамы ждут. И волнуйтесь за нас, прилетим сейчас. Отправляемся, все готовы петь. Всем <music> вот слушаю.